сегодня вот на охоту тропить зайчика. Вот первый у нас попался один маячный. Сейчас посмотрим, как он убил его. Че, близко выскочил? Хороший, но близко выскочил? Близко? Вот прям как до куста пропустил. Я его сразу не заметил. Смотри, большой заяц, много. Огромный заяц, просто огромный. Да, большой заяц. Громаднейший. Прям в пахне. Вот здесь и Юшанка, вот посадка. Ну да. Здесь